настоящий. Чего? Ну, представляешь, иду я, значит, по улице, смотрю, кошелек лежит. Я его взял, посмотрел, внутри ничего нет. А он вдруг как заговорит. Так он что, волшебный, что ли? Ну да. Так а почему ты телефон не попросил? Так мой норм. А мне нужен iPhone 10. Ладно, принесу. Кошелечек, дай моей Милке. iPhone 10 ей нужен. Хорошо, держи. Посмотреть, как выглядит 10-й iPhone. Ой, принес, значит, да? Ну, ничего так. Ну, знаешь, я планшет себе хочу. Последней версии. Кошелечек. Она совсем, она планшет требует. Хорошо, держи. Слушай, планшет тебе. Он же самый. Ну, он, конечно, хороший. Мил! Я хочу себе виллу на берегу Средиземного моря. Мило. Хочу! Не поверишь, она совсем оборзела. Она виллу себе хочет. Дурак ты, Петя, дурак. Ну ладно, иди, Билла-то вас уже там ждет. Пошла его. Смотри, какую я тебе виллу подарил. Какая она гламурная и хорошая. Но я хочу быть королевой мира. Шлёчек, королева мира, сделаешь ее? Сделаю. Спасибо. Спасибо. Милочка. А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душа.